В эту ночь земля была в волнении, блеск большой диковинной звезды ослепил вдруг горы и селения, города, пустыни и сады. А в пустыне наблюдали львицы, как дарами дивными полны, двигались бесшумно колесницы, важно шли верблюды и слоны. И в челе большого каравана, устремивши взоры в небосклон, три волхва в затейливых тюрбанах ехали к кому-то на поклон. А в пещере, где всю ночь не гасли факелы, мигая и чадя, там ягнята увидали в яслях спящее прекрасное дитя. В эту ночь вся тварь была в волнении, пели птицы в полуночной мгле, возвещая всем благоволенье, наступление мира на земле. Аминь.